Сергей, всем привет! Снова приехал на дачу свою и сегодня сделал такую сложную тему. Сегодня я переплываю озеро. То озеро, которое находится у меня за спиной. Не знаю, какое оно по величине. Может, напишу в комментах. Погода не очень солнечная. Временами солнышко, конечно, выходит, но не всегда оно есть. Но это нас никогда не останавливало. Кто-то сейчас приехал на озеро, но я думаю, что я не помешаю. Пойдемте посмотрим, что получится. Ребята, история такая. Озеро потрясающее, лето потрясающее. Больше ездите, выбирайтесь на природу, купайтесь, не бойтесь, что вода холодная. Все это ерунда. Только сначала кажется, что холодная. Радуйтесь солнцу. Солнце так обрадовалось, что я переплыл озеро, что даже вышло сейчас. Мне это тоже нравится. Вот. Еще немножечко поплаваю и побегу обратно. Увидимся.